Всем привет, друзья! Прочитал я новости вчера или позавчера, что отремонтировали кусок Глухарской улицы. Сейчас мы с вами пойдем, может быть, это наш кусок, который я снимал весной. Отремонтировали ямы. Вот какие, вот как вот проехать? Только машина проезжает, как раз яма под колесо. Смотри, сколько сантиметров? 10 почти сантиметров, около 61-го дома. Это дома миллионеров. А потом я вам расскажу, почему эти дома миллионеров. Вот как вот тут ездят машинки. Вот и Глухарская улица. Сейчас посмотрим, что тут администрация сделала. Все вдоль домов едут. Но здесь, естественно, ничего не сделали в этом месте. Никакого ремонта. Выезд на Глухарскую улицу. Тут как была ямище и одностороннее движение. В одну полосу ездят. Эту яму кто-то забросал кирпичами. Была. Так, вот встречка едет. Она здесь не проедет. Надо только ждать. И опять встречка. Кто куда, почем гораст. Пойдем по Глухарской посмотрим. Вот он, ремонт. Яма тут еще больше, чем 10 сантиметров. Вот так вот ездят машины. Так. Называется, отремонтировали. Такое, это вообще низкая машина. Интересно, как она проедет. Ёхать. Весь передок уже разбит. Ну и там вот те, Глухарская улица. Где-то сделали ремонт. Но это не в нашем микрорайоне. Такая красота. Только на самокатах здесь гонять. Ну, посередине кирпичами кто-то закидал. Там вообще пипец. Интересно, как там-то машина поедет. Ёхать. Пипец такой. Неплохо. Молодец. Это вообще ужас. Вот такой ремонт на Глухарской. Не знаю, на какой Глухарской сделали ремонт, но у нас здесь ничего не сделали. Это Глухарская, 27. Дорога должна быть вот там быть. Глухарская улица. Но ее нет. Внезапный тупик. Все ездят вдоль дома. Вот Глухарская, 27. Ну вот, кто не хочет ехать по этим буеракам, можно объезжать здесь, со стороны двора Глухарской, 27. Здесь вот такие замечательные детские площадки, ЧПЖ такие. Трава здесь не косится. Или бензина нет, или ничейная опять территория. Вот можно посидеть на такой приятной скамеечке. Ну, вот сначала надо убрать тут бумажки, всю грязь. И так это, в кустиках замаскироваться. Такая релакс-зона зеленая. Пипец. Почему тут никто не косит-то, интересно? Ну, видно, да, ничейная территория. Ой, лепота. Как хороша наша саванна.
с высоты птичьего полета. И выходим на стоянку. Ну вот Глухарская 27, корпус 2. Живем как в Америке. Выбрасываем мусор. Но здесь прибрались. Вроде месяц назад стоял здесь Пухто. Но таблички не было. Сейчас табличку воткнули и Пухто убрали. Ну, естественно, тут надо ставить участкового, я думаю. Кто это выкидывает все? Раз написано, что штраф. Правда, не написано сколько. Здесь раньше были заборы, как вы помните, такие разбитые. Я заходил туда. Сейчас это прекрасная зеленая зона там. Мы посмотрим сверху. Вот такой вид. Забор построили. Вот этот вот весь был открыт весной. Вся площадка. Там пионеры шашлыки жарили в углу. Сейчас пока не видно никого. Вот такая прекрасная зеленая площадка. Все заборы сняли. Красота. Ну, правда, опасно там ходить. Там в одном месте есть кирпичи с арматурой. Эти чепыжи не стриженные. А это дома миллионеров. Он там желтенький, красненький. Комендантский 61, 59, 57 и 55. Почему миллионеры? Потому что у них на балконах, особенно в зимнее время, так красиво светится по 50 светильников, 5 парадных. Ой, 50 светильников, 5 парадных по 20 этажей, 100 светильников. Представляете, сколько нагорает электроэнергии? Сколько народ платит просто так, чтобы осветить воздух. Вот в нашем микрорайоне, да, нет таких домов, миллионеров. Здесь проходные балконы все без освещения. Если и курят люди, то в темноте. А там еще и жалобы пишут. Например, 2 дня уже не горят балконы. Я не хочу платить меньше квартплату. Все хотят больше платить квартплату. А у нас еще некоторые жалуются, что квартплата растет с каждым месяцем или с каждым кварталом. А тут люди живут, освещают воздух и не жужжат. По 100 светильников. На лестницах на черных горят днем и ночью. По 2 лампочки на каждом этаже. Итого получается 200 лампочек. 200 светильников. И по 100 на балконах. Того 300. Вот так вот. Так что не все живут так плохо, как мы. Вот какие прекрасные ворота, даже с подсветкой. Какая прекрасная детская площадка. 2 теннисных стола. Есть чем заняться. Мамы с папами могут покачаться на качельках. Скамейки-качельки. Ну вот видите светильники на каждом переходном балконе. Еще и жалобы пишут, что им курить темно. Итак, 5 парадных. Ужас. Молодцы. Есть у нас миллионеры еще в Санкт-Петербурге. Сколько здесь площадок детских. Вот у 57-го теннисные столы.
2 теннисных стола. Спортивное сооружение. Горки. Магазинов сколько в каждом доме? По 19 магазинов шаговой доступности. Правда, цены, ну, лента рядом. Вот для собак тут вообще раздолье в этих чепыжах. Выше уже роста человеческого. Зеленая зона. Зеленая релакс-зона. Ну вот здесь построили забор. Весной, помните, я снимал, здесь ничего не было. Как там дети из училища, из морского лицея приходили. Тут вода кругом. Это смотровое окно здесь, чтобы посмотреть можно было. Это 55-й дом, тоже дом миллионеров. Тоже все подсвечено. На черных лестницах по 2 светильника. Зачем по 2? Там возле дверей. На балконах вообще я не понимаю, зачем. Весь микрорайон живет как живет, а наши миллионеры курят со светом. Еще и жалобы пишут. Ну вот, друзья, даже в таких элитных домах на переходных балконах нет фонариков. Но здесь живут бедные россияне, не миллионеры. Вот видите, какие красивые переходные балконы. Без светодиодных фонарей. И там тоже живут бедные россияне, не миллионеры. У них тоже переходные балконы без фонарей, без освещения. Все живут, страдают, курят в темноте. Ну все, пишите, друзья, как вам? Хотели бы вы жить в домах миллионеров с освещением переходных балконов? Или просто в таких скромных апарт-отелях без освещения? Всем спасибо, кто досмотрел до конца наше видео. Вот жалко, Пухто украли. Ну ничего, скоро, наверное, посадят участкового, поставят табуретку и туда поставят участкового. Будет штрафовать, кто приносит мусор на автостоянку. Все, пока-пока. Всем спасибо, кто с нами.